Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Снимаю сегодня очередной хобби-влог. Как вы уже поняли, хочу пораскрашивать Кристин Кэрон. Я очень люблю эту иллюстратора. Мне безумно нравится ее рисовка, как она рисует. Прям вот нравятся непосредственно всякие феи, персонажи. Ну и нравится сама рисовка именно. Знаете, ну, здесь вот прям такие приближенно, ну, не то чтобы к реалистичным, но как бы вот, да, просто красивые такие портретики всяких феечек. Здесь, наверное, даже прям по временам года. Так, немного, но все же я вот начала уже одну, хочу доделать. Есть такие вот. К тому же у меня появилась пару новых, и тоже хочется пораскрашивать. Давно хотела. Вот. Они какие-то, знаете, такие милашные все персонажи у нее. Вот как от таких, да, мне нравится. Такой рисовки до, наверное, каких-то вот... Сейчас сразу, как назло, не найдешь, да? Каких-то вот таких милашных, красивых. Вот посмотрите, какая прелесть. Мне нравится, как она их рисует, как рисует именно лица. Безумно нравится ее иллюстрации. И я с удовольствием крашу. Ну, в этой раскраске конкретно, в предыдущей я вам показала, начала уже закрашивать, раскрасить хочу. В этой раскрасочке хочу вот эту страничку раскрасить. Прям такой зимний вариант. Здесь тоже феечка. Ну, видимо, с своим ребятеночком. Как раз зима, снежинки, снег. В общем, все как раз на тему зима. Я буду красить ее. Давайте закладку вставлю сразу. И еще одна. Вот такая раскрасочка. Тоже от Кристин. И здесь, ну, здесь уже более такие, знаете, персонажи. Но мне здесь тоже нравится. Есть такой, скажем, зимний вариант. Иллюстрация на зимнюю тему. Вот она. Вот такая вот девушка. Наверное, с лайкой. Или лайка, или хаска. Уж не знаю точно, но похож. Да? Навряд ли это волк. И вот такой вот прям тоже зимний вариант. Ну вот я хотела бы их раскрасить. Давайте тоже сюда закладочку вставлю. Вот. И буду их красить. Попутно, может быть, еще что-то раскрашу в какой-нибудь, если найду еще что-то зимнее. Но, по-моему, вот из прям зимнего только эти три у меня. К сожалению, мечта собрать их все. Может быть, когда-нибудь соберу все части ее. Вот. Так, да что ж такое? Ну вот у меня первая. Здесь такая тоже девушка. Зима, да? Зимняя фея или что-то в этом роде. Как переводится правильно, не буду коверкать. Ну что, не знаю, раскрашивать, скорее всего, буду карандашами. Если совсем не пойдет, не понравится, то возьму, наверное, акварель. Но здесь бумага очень тоненькая. И можно... Но здесь больше, мне кажется, все-таки ночь, нежели зима. Есть вот такой вот чуть-чуть зимний вариант. Ближе, приближенный к зиме, но как-то мне не очень импонирует. Вот, хочу раскрасить вот эту. Начну карандашиками. И если совсем уж не пойдет, то буду красить акварелькой. Красить буду, как всегда, полихромосы, лира, может быть, вот эти вот от Пабло. Еще не решила до конца, чем. Может быть, даже попробую Джиота.
Ну, скорее всего, это будет микс. Так что буду красить, буду по возможности включаться, делать включение, показывать, как идет работа. Пока еще не решила до конца, чем мне все-таки их раскрашивать. Какими именно карандашами. Куда-то я убрала уже даже карандаши. Молодец такая, собралась красить. В общем, буду сейчас закрашивать. Продолжаю свой хобби-влог. Как-то я увлеклась, раскрасила одну иллюстрацию. Перешла на вторую, совсем забыла, что я снимаю. Ну, в общем, крашу вторую, как и хотела. Эту уже крашу именно акварелью. Делаю подложку. Дальше посмотрим, как получится. Ну, что-то вот акварель не очень как-то легла. Ну, бумага не акварельная, поэтому я экспериментирую, скажем так. В общем, пока что мне нравится. Меня устраивает, в принципе. Как подложка вполне. Здесь вот эти вот как пятна, точки, там снежинки. Я их немножко обозначила, чтобы потом не выискивать в темном фоне. Вот. Ну и пока крашу белыми ночами. Пока хватает, всего, все устраивает. Итак, продолжаю свой хобби-влог. Я раскрасила феечку и начала красить, ну как и планировала, третью иллюстрацию в третьей раскраске. Вот такую вот девушку с собачкой. Начала потихоньку красить. Здесь крашу тоже карандашами. Вот насчет фона пока еще в раздумьях, какой будет фон. Может акварель, может пастель. Посмотрим. Еще не решила. Ну и давайте напоследок чуть-чуть покажу. Готовую работу уже покажу, наверное, в конце месяца. Тут, благо, осталось пару дней. Покажу. Было совсем немножечко покупок. Я купила сегодня фиксатив. Вот такой вот лакс фиксатив от Сонет, художественный для пастели, угля, карандаша. Здесь 210 миллилитров, Невская палитра. Не сказать, что он бюджетный, 700 рублей. Ну вот для закрепления рисунков я обычным лаком для волос пользуюсь. И мне вот очень хотелось попробовать, как себя ведет именно профессионально, но именно конкретно фиксатив. Поэтому взяла. Такая вот была покупочка небольшая. Взяла вот такую вот штучку. Это у нас губка, как она правильно называется? Увлажнитель для пальцев. Губочка, видите, здесь. Я взяла ее для кисти. Для кистей вытирать кисть, мочить, немножко смачивать губку и здесь протирать кисть, когда по номерам раскрашиваю иллюстрации. То так вот удобно. Можно было, конечно, самой сделать какой-нибудь коробка или еще что-то, но я так думаю, что вот, ну, что городить всякую ерунду, когда она стоит 20 рублей, вот эта вот штучка. Поэтому я решила взять и не мучиться. Эту губку можно всегда здесь потом заменить в этой вот штучке. В общем-то, есть для, как мне подсказали, есть для хомяков эти тарелочки, продаются малюсенькие, можно, в общем-то, применить и ее. Ну, в общем, я взяла, пусть будет. Дальше. У Fix Price. Заходила в Fix Price, увидела вот такой набор гелевых цветных ручек. Дело в том, что мне, в общем-то, не нужны гелевые ручки, как таковые, цветные. У меня закончились и золотая, и серебро заканчивается. Тут я смотрю еще такой вот интересный мятный и голубой оттенки. Преимущественно они должны быть вот такие вот, да. Мне просто интересно, я хочу, так как закончились, ну и вот эти вот оставшиеся, да, сколько их тут? 2, 4, 6 штук. Раз, 2, 3, 4, 5, да, 6, 7, 8. А где 9? 8 их тут. Ощущение, как будто одной ручки, знаете, как не хватает здесь. Засмущала, где 9. Вот здесь как бы само то еще что-то добавить, да, 9 вот не хватает, судя по упаковке, еще как минимум. В общем, может быть, получится ими перекрывать линии. Не факт, но может получится. А нет, значит, я их в спиральках, я думаю, их будет хорошо применять. Ну, в общем, взяла, потом мы с вами их где-нибудь во влоге потестируем. Дальше
в магазине канцелярии. Взяла вот такие вот стикеры. У меня есть стикеры, я показывала с корги, с собачкой. И были, я извиняюсь, хомяки. Ой, мои белки эти грызут клетку, я не знаю, они, походу, ее надеются съесть. И шумят, пытаются сгрызть клетку. Им объясняю, что это железо, а они все равно пытаются его грызть. Здесь вот такие вот смешные, красивые стикеры. Панда, енот, ленивец, да, еще какие-то. Ну, в общем, котик. Так, вот енот, наверное, это лемур. Ну, в общем, вот такие вот смешные, замечательные стикеры. Не знаю, видно, нет, отсвечивает, наверное. Взяла, потому что мне все-таки удобнее, как выяснилось, пользоваться именно стикерами в раскрасках. И я решила взять, почему нет, очень такие смешные, красивые. Так, ну и последняя на сегодня покупка, которая была. Тоже я почему заходила в канцелярию, собственно говоря, из-за нее. Вот такой вот папка с файлами. По-моему, здесь на 20 файлов, хотя написано было 30 на ценнике, да. Наверное, не ту хапнула. Но в целом мне пока достаточно и на 20 файлов. И я говорила, что я хочу разделить. Я потом возьму, может быть, на 30 еще одну. Но на 30 скорее мне больше нужна пока что. Больше папка нужна на 30 файлов для PDF, которые только распечатала. А для раскрашенных работ, в общем-то, и 20 достаточно, я так думаю. Ну, посмотрим, будем разбираться. Потому что не так много, пока я еще раскрасила именно листочками. Ну, наверное, потом возьму 30, именно наоборот, чтобы для раскрашенных, да, 20. Еще один, какие-то, не знаете, вот взяла, их так неаккуратно это все пихают, складывают, как мятые слегка. Ну, это не страшно, они выпрямятся. Единственное, что меня сильно напрягает, я когда смотрела, когда не было надобности, да, в этих файлах, я вот на работу один брала, мне нужен был файл, были прям вот цветные обложки, красивые, цветные. Я даже вот покупала от скрепки скобы, да, вот такие вот. Ну, согласитесь, приятнее такую вот купить, нежели просто черную или белую, там, допустим. И такого же формата были обложки, вот эти вот папки, файлы. Ну вот не нашла, к сожалению, ни одного. Ну, для раскрашивания, наверное, было бы, конечно, куда лучше. Вообще смотрю, какой-то топорный файл. Папка, прошу прощения, не файл. И здесь в теории, наверное, можно подписывать или наклеивать что-то, чтобы не искать. Но у меня их всего две пока. С распечатанными PDF и будет вот вторая с готовыми рисунками. Может, такой нужды прям подписывать нет, потому что я взяла, у меня красная с PDF-ками папочка. И вот это вот зеленая. А пока нет нужды особой подписывать, чтобы знать, где что. Ну, а в целом потом можно будет подписать. В общем, вот такой вот у меня небольшой еще шопинг был. Понадобилось. Мне нужны были еще кисти, но именно в этом магазине кисти как-то так неудачно лежат, и так у них за кассиром сложно, что, знаете, очередь, люди стоят на кассу, а одна девочка и кассир, и все на свете. В общем, просить ее сейчас выбирать, стоит 2 часа кисть, себе туда-сюда, просить ее подать, то одну, то другую, то третью. В общем, я решила, что будет время, съезжу в другой ихний магазин, где эти кисти в свободном доступе, то есть каждый может сам себе выбирать, а не с помощью кассиров. И я потом куплю. Ну, а вот такое по мелочи взяла сразу. Вот такой у меня небольшой получился хобби-влог, болталочка, чтобы с вами поболтать, показать что-то, рассказать. Пишите, может, кто-то пользовался, обязательно пишите вот этими ручками, как они вам. Может, кто-то, у кого-то стоит фиксатив этот, боже мой, заговариваться уже начала. Может, кто-то уже пользовался им, знает, как он работает. Может, вообще не стоило брать. В общем, я решила, возьму. Вот такой вот у меня покупочный день был небольшой еще сегодня. Спасибо всем, что были со мной, что посмотрели. Пишите комментарии, подписывайтесь. Кому понравилось, ставьте лайки.
До следующих встреч в новых влогах. Ну и всем хорошего настроения. Пока-пока.